В ближайшее время уровень жизни на Украине не улучшится, заявил в большом телеинтервью президент страны Украины Петр Порошенко. Отметил, что четверть всей промышленности приостановлена, еще 10% фактически уничтожено. При том, что в бюджет заложены рекордные военные расходы. Подвел глава государства итоги силовой операции на востоке страны. Подробнее расскажет Екатерина Миронова. Президент страны Петр Порошенко дал развернутое интервью одному из украинских телеканалов. Беседа длилась около 40 минут. Первая часть разговора была посвящена ситуации в Донбассе. В частности, глава государства заявил, что Украина смогла остановить действия противника. При этом, по словам президента, в рамках минских договоренностей Киев отвел значительную часть тяжелого вооружения от линии соприкосновения. Кроме того, согласно наблюдениям украинских силовиков, вооружение отвели и представители противоборствующей стороны, отметил Петр Порошенко. Глава государства рассказал о тех потерях, которые понесли украинские силовики. По его сведениям, за время так называемой антитеррористической операции погибли 1549 силовиков. Это военнослужащие, бойцы Национальной гвардии, сотрудники СБУ, МЧС и пограничной службы. При этом Петр Порошенко по-прежнему уверяет, что в Дебальцевском котле погибли 19 военнослужащих. Напомню, что по сведениям ДНР потери украинской армии исчисляются сотнями и даже тысячами. Об этом есть многочисленные фото и видеоматериалы. Во время организованного выхода с плацдарма погибло, по данным всех служб, я подчеркиваю, 19 военнослужащих. 135 были ранены, 9 остаются в плену. А вы знаете, что мы 150 освободили из плена? Судьба 12 уточняется. Петр Порошенко заявил, что намерен вернуть Крым. Как выразился президент, без этого не будет победы. Возвращать полуостров глава государства намерен экономическими способами. Мол, крымчане посмотрят, как здорово и богато живется в европейской Украине, и сразу же попросятся обратно. Коснулся президент и граждан Донбасса. В частности, пока идет перемирие и в городах не стреляют, Киев, похоже, надеется, что жителей Юго-Востока можно взять измором. Кожен день миру. Каждый день мира террористы утрачивают поддержку на оккупированных территориях. Люди не понимают, зачем им, пребывая под оккупацией, не получать ни копейки. Получают деньги от Украины только пенсионеры, которые перерегистрировались. Это и есть наш эффективный путь. Во время интервью украинский лидер Петр Порошенко анонсировал проведение заседания военного кабинета при СНБО уже во вторник. Там, как ожидается, будут приняты, цитата, чрезвычайно важные решения. Но будем ждать. Екатерина Миронова, Антон Леонов, Вести.